Произошел этот случай в июне. Выдались теплые выходные дни, и все мои домашние дружно отправились в деревню, затарившись всем необходимым и оставив мне в пользование квартиру денег, которые с легкостью собиралась потратить на эти пару-тройки дней в ночные клубы. Я наслаждалась свободой и предвкушением отличной вечеринкой этой ночью. Однако к вечеру у меня поднялась небольшая температура, и желание куда-то идти сразу же резко исчезло. Именно поэтому я засела смотреть фильмы. Когда очередной из них закончился, часы показывали уже первый час. Спать мне еще несомненно не хотелось. Я двинулась на кухню, и тут по моей коже пробежал холодок. Чувство внутреннего волнения, появившееся из ниоткуда, утихло как и резко, так и началось. И я решила, что раз уж пошла в сторону кухни, то нужно запереть все замки на дверь в тамбуре. Все-таки одна дома, а так чувствую себя в большой безопасности. Закрывшись на все, что можно, и сделав пару бутербродов, я двинулась к компьютеру, зашла в World of Warcraft и ушла в реальности на неопределенное время. После прохождения очередной инсты я с трудом перевела уставшие глаза на часы, они показывали 2:11. Нужно ложиться, подумал я. Тут мои мысли прервал этот стук. Во мне как будто оборвалась струна. Налился такой дикий животный страх, что мурашки затанцевали на моем теле. Кан-кан. Даже сейчас, когда я вспомню это, меня бросает холодный пот. Ух, жуть. Нужно сказать, что иногда тебе бывает страшно чего-то неопределенного. Но тут было не так. Я плохо соображала, почему я так реагирую на совершенно обычный звук стук в дверь. Но мое подсознание само себя не решало. Да, это был стук в дверь. И теперь-то я могу с уверенностью сказать, почему так отреагировал на него. Дело в том, что в соседней квартире никто не жил. Она сдавалась, и последние жильцы съехали несколько недель назад, после чего она стояла абсолютно пустая. Значит, никого живого, кроме меня, в тамбуре не должно было быть, а замок на железной двери тамбура я закрыла несколько часов назад. Кто-то за дверью моей квартиры смог миновать железную дверь. Стук повторился. Он был уже больше настойчивым. Не знаю, как переборола себя, но я подошла поближе к двери, стараясь не то что не шуметь, даже не дышать, и начала прислушиваться. Некто за дверью засопел, потом замолчал, и вдруг заколотился все силы по двери. Уже казалось, что там не одно существо, так как стук настолько быстро перемещался по всей двери, что сложно было представить, кто-то один может так быстро перемещать конечности. Я одним прыжком оказалась в комнате, с дрожащими руками схватила мобильный телефон. 100 раз прокляла этот сенсорный экран, но все же дозвонился до моего молодого человека. Не знаю уж, что он там подумал, как подозрительно я могла сказать ни слова. Но он сказал, что возьмет такси, скоро будет. Это однозначно, что мне нужно подержаться еще порядка 30 минут. Я не думал о том, что как буду открывать дверь, когда он придет, не думала, как все объясню, но и проявляла лишь паника. А за дверью тем временем начали выть и царапаться, потом опять стучать. По моим щекам текли слезы, но ни одного звука я не издала. Так страшно не было никогда в жизни. Вдруг в коридоре погас свет, и за двери начали смеяться. Не здорово так, на разный лад. А потом я услышал то, что заставило меня схватить телефон и сказать своему парню, что у меня все в порядке, и чтобы он приезжал к утру. Хриплый, но в то же время похожий на детский голос из двери, весело сказал: «Он придет, и ты все равно откроешь. Хи-хи-хи-хи. Так зачем тянуть? Давай же к нам, войди». Меня дико трясло. Копошение за дверью продолжалось. Я уже не обращал на него внимания. Только стоило мне лечь на кровать, как я провалюсь в глубокий сон, похожий на кому. С утра мой парень все-таки приехал. Как он сказал, железная дверь тамбура была открыта настежь.
А что было в заходной двери, мы уже видели оба. Новой коричневой обивки не было. Была только деревяшка с огромными царапинами и, по всей видимости, следами зубов. Я сразу собирал самое необходимое и ехал к парню. Домашние мне поверили. Да и как тут не поверить, когда доказательства вот они. Теперь я боюсь, что они когда-либо придут снова, а двери будут открыты.